Ну а далі поговоримо про жіночу красу. Як ви вважаєте, що може візуально позбавити жінку кількох років? Правильний догляд за шкірою, макіяж. Звичайно, але це ще не все. Зробити обличчя доглянутим і молодшим здатні виявляється, широкі брові. І от як їх моделювати, розкаже наш експерт-візажист. Візажисти називають брови візитівкою нашого обличчя. Їхня чітка лінія робить погляд виразним. Але якщо у вас неохайні брови, жоден макіяж вам не допоможе. Як зробити брови правильними, розповість наш візажист. Брови одна із ключових деталей іміджа. Як гласить древня китайська наука, брови це успіх. Вони делають взгляд не только выразительный, й додають характер. Ширину брови диктує полнота губ, ширина лица. и расстояние от брови до линии подвижного века. Чем шире детали, тем шире может быть наша бровь. Прямая, которая соединяет крылу носа, внешний уголок глаза и хвостик брови, обозначит ее идеальную длину. Начало брови должно быть немножечко шире, и постепенно сужаться к хвостику. После того, как мы определили идеальную форму брови, можно приступать к ее коррекции. Для этого нам понадобится такой инструмент, как расчесочка. Ее мы прочешем брови снизу вверх, чтобы увидеть лишние волоски. Пинцет поможет нам убрать все лишнее. Прыгу представляет ювелирный завод «Золотый Вик». А мы продолжаем. Если бровь недостаточно длинная и объемная, ее можно подрисовать. Для этого лучше использовать тени натурального оттенка. Движения лучше делать от нижней линии по направлению вверх. Бровь должна быть выразительной, но при этом сохранять свою натуральность. Для того, чтобы хвостик брови был более тонким и изящным, движения должны быть продольными. Запомните главное правило коррекции. Не стоит увеличивать естественную ширину брови больше, чем на 2-3 мм. Удлинять бровь также допустимо только на 2-3 мм. Для того, чтобы закрепить э, смоделированную нами бровь, достаточно сбрызнуть расческу лаком и прочесать по направлению роста снизу вверх. Бровь зафиксируется и на протяжении дня будет выглядеть идеально. Для вроды важлива кожная деталь, а в тим, напевно, вы сами про это знаете, адже помните, что именно вы наикрасивейшие.